Яка приємна зараз несподіванка сталася прямо під час нашої коротенької перерви, Ви, які знають, коли треба телефонувати, бо самі часто знаходяться в умовах, коли зайвий дзвіночок може все зіпсувати. В нас зараз на зв'язочку, друзі мої, наші дронарі, пташки горобця, так би мовити, назвемо їх так, назвемо їх так, яким ми зараз всі допомагаємо. і... Я не буду показувати обличчя, я просто зараз піднесу до мікрофона телефон, і наш Едік Гробець е, хоче сказати пару слів для вас, товариство. Для вас, шановне моє улюблене товариство. Едік, скажеш так? Звичайно. Я передаю вітання і подяку від нашого маленького ледієвого колективу. Е Зі спекотного Донбасу. Е, хочу подякувати за допомогу і підтримку всім, хто зараз нам допомагає, хто підтримує Україну, для кого Україна понад усе. От. Хочу передати е, окрему подяку тим, хто підтримує Україну з-за кордону. Е, бу, були часто нагода, трохи подивився стрім. Хочу подякувати пані Далі, пані Наталі, нашим друзям зі Сполучених Штатів. От, нещодавно отримали трохи дуже файної одежі, зручної і теплої е, від Ані Анігін. Ах. Не сумую, братику, не сумую. Це ще було. <реш> <реш> через емоції через край. Ситуація важка. Техніка не витримує. Ну, ми тримаємося. Хочу вас в цьому запевнити, бо іншого виходу все одно немає. Все як сто років тому, воля або смерть. Все як сто років, <реш> років тому, братику, все як сто років тому. Загоден з тобою. Ну і я хочу, щоб ви, друзі мої, які там зараз на тій... Донеччині, хай і грець, але українські Донеччині е, відчували, що у вас є тил. Що нам, ну чесно, нам не байдуже. І е, і ти знаєш, ото пиво Путін-Хуйло, яке є в твого екіпажу, яке на перемогу стоїть, я сподіваюся, що ж воно ж доживе до, до перемоги. Е, не випіть нічого. <рапев> я не, не, не я скажу більше, я їм передав. Це пиво хлопцям і сказав, хто вип'є вб'ю, Бо це музейний раритет на перемогу. Музейний раритет на перемогу. Добре, братику, ми продовжуємо. Ми продовжуємо, продовжуємо працювати. Обіймаю хлопцям привіт, живими і неушкодженими, братику. да, Дякую, обіймаю міцно. Дякую за міцний тил. Дякую, братику. Слава Україні. Героям слава. Вимикаюсь. До нових зустрічей на зв'язочку плюс. Це друзі мої були хлопці, заради яких ми працюємо зараз, і заради яких ми цей збор ведемо. Вони боронять Україну, а наша справа їм допомагати. Завдяки саме ним ми можемо жити, можемо жити і живі. Может, может и ты живи. Японский городовой. Японский я городовой. Твоя Отец, это Он тебе тоже много думал, Любимая, точнее, вторая поговорочка. Ну так я об этом и говорю. Сама-то откуда? Я из Москвы. А вы? Никто не совершенен. Никто не совершенен. Тут ничего не К сделано. сожалению. Я обычно говорю, к сожалению, из Москвы, но потому что пришлось по-другому говорить. спрашивать почему, почему, почему. И как будто бы я сама провоцирую этот вопрос, решила говорить просто из Москвы. Да правильно, правильно все делаете. Понимаете. А в России бывали? Ну, это Россия. Да, как вы заблуждаетесь, как вы заблуждаетесь. Но это столица Российской Федерации, да, в любом случае, да, Конституция, да. карта это субъект РФ. Ну, в этом и... плане да, но а, в общем-то, Москва и Россия, это ну, совершенно разные вещи, понимаете? Это как метрополия ну, и колония. конечно, это везде так, это же все-таки столица. Ну, не везде, везде, не везде. Ну, не скажите, вот смотрите, а в Австралии столица очень маленький город, Канбера называется. Да. В Соединенных Я Штатах понял. тоже очень небольшой город. Вашингтон называется. Да, но мы не берем Запад, мы берем СНГ. А. Вот это. Что Точно там? так же, если мы, например, с Россией начнем сравнивать их скорость, да, сотрудничество граждан и медздравы или что-то такое, там скоро не дождешься, там очереди огромная. Тут кстати, Вы знаете, я вот в Белгороде живу. Услуги, Сбербанки, да, да, система да, да. быстрых платежей. Очень много вещей, которые у нас преобладают. Да Поэтому я не вот спорю. это спорить да. очень долго. Я можно. не спорю, я согласен с вами. Поэтому я говорю, что Россия не очень-то. Москва не очень-то Россия. Потому что все в России совсем по-другому. Да так можно по -другому. И про Чечню сказать. Так Чечня, Чечня ж... Можно. А вы чеченка, да? Да. Ну, я ж говорю, красотища какая. Спасибо. образование? Но ну, Чечня это тоже очень тяжело сказать, что это Россия, потому что, невзирая на то, что это опять-таки субъект Российской Федерации, там есть праздники, которые находятся, ну, грубо говоря, на государственном уровне Чеченской республики. Вся республика будет отдыхать, да, 23 там, февраля. Например, не выходной, это рабочий день, потому что 23 февраля это также дата депортации, да, точно так же, как для кого-то это праздник. Для кого а день кто испорья, ж кого депортировал, не помните, девушка? А? Кто кого депортировал, не помните? Сталин там был или кто? вроде Сталин. бы? Сталин. И кого он депортировал? Джугашвили. Джугашвили или как? Да, Джугашвили, Иосиф. Все. Иосиф Джугашвили, видите, как его? А, да. да, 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 Иосиф Джугашвили, все правильно. Скажите, вот он депортировал чеченцев, да? Ну, народ, не только чеченцев, кстати говоря, там, ингушей. ингушей а, много. Да, много, много. А, вот как относятся в Москве к этой депортации? Ведь знаете, за что народы Северного Кавказа депортировали? За бандюганство? Нет, нет совсем нет. Ой, нет. А за что? За коллаборационизм. Советская власть решила, что эти народы сотрудничали с Гитлером. Так же было с Ну вот, как раз говорю, за бандиганство. Так и до сих пор говорят, что чеченцы встречали Гитлера на белых лошадях. Ну, это и сейчас такое есть. Это сахар, и сейчас? Это и сейчас встречают Гитлера на белых лошадях? Только так бы встретили, потому что, ну, Гитлер же, он, у него была идеология, он термейдж, он считал славян, цыган, евреев недолюдьми. Примерно этому придерживаются все кавказцы, и точно так же, как и Гиммлер, они уважали кавказцев, даже была темка такая, создать с ними отдельное государство, но они решили, что кавказцы уж слишком такие животные, они не то, что весь мир смогут просто поработить. Такие между собой будут постоянные конфликты, поэтому это пошло на нет, на задний план сошло. Чеченцы, очень... День очень. Чеченцы очень правильно сделали, что, в общем-то, Россию поработили. Тут я с вами даже не могу поспорить. Я предлагаю... Да не так, что не поработили. Я предлагаю... Ну, ну, да Россия платит Чечне. Ну, это да, но нет такого, что весь народ бы на колени перед ними встал, хотя бы в знак уважения или за то, что, простите, мы такие вот твари противные оранжевые. Вин, а винов... не нет, вина же есть. Зачем твари противные? Есть же огромная вина. Тут же даже депортация это же вина российского народа перед вашим народом, правильно же? Все верно. Есть же за что повиниться, извиниться. А для начала я думаю, что Москву следует переименовать, как вы считаете? Во, -во что? Ну, я не в знаю. Ну, Бичкерия – это все-таки страна, а вот москва бат например. Вот задира, конечно, прям каламбурщик задира. Почему? Я вполне искренне говорю, я вот в Белгороде живу, вроде как и Россия, да, согласны? Ну, вот Россия. А вот раз так 40 километров, а там и Украина. И вот а кто... кстати, Калининград, это в конечном итоге Россия или нет? Ну, вообще, с точки зрения международного права право отдавать. Э, ну, отдавать некому. Вообще право отдавать. Момент, на 49 лет Калининград. Э... Что случилось? Еще это Пенка для рта, извините. А я думал, вы на свидание собираетесь. Так я, в общем-то, не против. <звы> нет, я просто пенку от рта. Я просто чуть-чуть так. Балуюсь, поэтому приходится. Mm -hmm. Чтобы родители не заметили, да? Да, я живу отдельно, отдельно от родителей уже года четыре Нет, просто для себя хотя бы. Mm -hmm. Нет, так я не против, в принципе. Так что делать с Москвой? Это будем переименовывать? Да оставим, оставим. Надо с людьми разобраться, Еще что переименовать что-то делать. Надо людей начать воспитывать. Потом уже разберемся. У вас много воспитанных москвичей в вашем окружении. Да россиян воспитанных мало чего уж про москвичей. Не надо россиян. Русских. Россиян, кто такие россияне? Вот песню, которую поет. Ну, Вы да. вот, вот там в Москве живете да. рядышком где-то. Там ходит такой белобрысый мальчик, шаман. Шаман. Как же его зовут-то забыл? А -а -а. Вот он песню я поет. Я не знаю, как это шаман достаточно. Да, песню поет я русский. Вот надо как-то его найти и ну, немножко привести в чувство, мне кажется. Ну, вы выслу... злой. Ну, мне кажется, я вас где-то видела, кстати говоря. Нет такого? Я в военкомат. Вы никогда не бывали в Белгороде в военкомате? Бывало. Вот, я юристом там работаю. То я была, да. Там заставляли штаны снимать, пенис показывать. У я вас много есть? Прошла. Вы показывали? Чеченский самый настоящий. Понимаю. Ну, приходилось. Ну, ну, что же делать? Если заставляют показывать, надо показывать, mm -hmm. хоть есть, mm -hmm. хоть нет. Но я я негоден. Не годен, Да. Да, у меня плоскостопие, осихондроз, мигрени, застой венозный список такой приличный. Я понял. Клиническая смерть. <сёк> несколько секунд. <сёк> вы, вы тоже девушка очень острая на язык. Тут не поспоришь. А скажите, вот <сёк> <с, сёк> у С Курской областью, как там быть? Там вот там чеченцы или кадыровцы? И есть ли вообще разница? А, разница есть. Во-первых, я слышала вот такой момент, что первыми, кто вообще там в Белгород вошел, это были не сами вот прям украинские почему типа, Что-то в Белгород вот еще никто не заходил. А... Что вы не придумываете? Оставьте. Ну, я имею в виду, вообще все это начали, все эти обстрелы. В курс же вошли, да? Я правильно говорю? Да и в курс, пока не вошли. Да? Ну, скоро войдут, я думаю. Ну. Ну ладно, ну не суть, короче. Ну вот, вообще, первыми этими зачинщиками были чеченцы, которые перешли на сторону Украины, и русские, которые перешли на сторону Украины. Так ну, чеченцы это, естественно, и, разные... или кадыровцы? Все-таки, как мне кажется, это разные вещи. Вот. Это, естественно, разные вещи. Да. Ну, потому что Сашко Белый, когда была отчаянно русская война, именно Путин. Вы в точно из Москвы? Достаточно... А? Вы точно из Москвы? Ходите в гости. Вы смелая девушка. Я всегда говорю адрес, я не знаю, чего бояться. Нет, я не, я не, говорят, я не за адреса, я просто от того, что живя в нашей стране, нести подобные мысли – это смелость. Да я думаю, что я прям ничего такого не несу. Нет такого. Или перебарщиваю все-таки, надо начать бояться. У меня персовка есть, и два года карате. Я этого исправлюсь. Ну дай бог, дай бог. А как вы считаете, вот вместе с крымским народом. У меня тоже такое есть. Скажите, вот вместе с чеченским народом депортировали крымских татар? Знаете? Да. Примерно тогда же. Примерно тогда же. Они до сих пор, кстати, неплохо пытаются сохранять свои традиционные ценности, народные. Как вы думаете, Крым? Чей? Честно. Я видела очень много. Так, э, Артек это где-то в сторону Крыма, нет? Это в Крыму, это пионерский лагерь. Вот. Под, да. Под я этим не самым, знаю, как сколько, господи, грузов, попадались... Город Грузов. Да. Попадалось видео, что там когда-то что-то по документам там это принадлежит Украине, что-то это, но я видела видео, не знаю, насколько это правдоподобно насколько это все-таки не российская, опять-таки, бомбардировка интернетовская, что сейчас, ну, типа, Крым, точнее, Артек стал намного лучше, чем был. И мне кажется, вот именно, когда что-то российское все-таки вот бывает, то вклады большие бывают продвижение, там, ремонт. И плюс даже если брать, например, какую-нибудь Тверь, которая на севере находится, вроде бы не Московская область, но все равно так уютненько отстроены, то, что вот поближе, мне кажется, все равно, типа... Знаете, до, до того, как мы туда пришли, там все было прекрасно вот Мариуполь совсем недалеко, там город, а теперь его нет. Волноваха, город Донецкой области, а теперь его нет. Везде, где приходим мы, война и разрушение. Ну, такое тоже есть. Российское КГБ. Всех подначивали, всех Кавказов пересорили. Кстати, да, вот это ваша мысль очень <свы> правильная. Именно Москва есть причиной, розни на Кавказе. Именно Москва. На любом. Не только на северном и южном. На любом. Армения, да. Хотя армяне не такие же кавказцы, но все же. Но они же все равно кавказцы. Ну, армяне нет. Но они же на Кавказе живут. От того, что они христиане. И не живут они на Кавказе. Они далекая за Кавказе. они вообще. Ну, хорошо, за Кавказ. Кавказе, они, Ну, ладно. Тут я с вами спорю. Они, может быть, горцы. Но не кавказцы. И то горцы такие слабенькие. Но это же Кавказ. Не Кавказ, не называйте армяне Кавказ. Армяне вонючки. Пусть дальше дороги в Москве строят. Прекратите. Не надо разжигать межнациональную рознь. Я могу. Я, кстати, не знаю, ну не думаю, что украинцы особо менталитетом отличаются от русских. Они любят говорить, конечно, что они безумно отличны от русских, и что у них там всякие есть Я же я, я и в России стоят. живу, помните? Просто Белгород. Вы по... все равно просто так говорите, типа 300. Пока, «Пока, пока, все... пока еще Белгород, просто пока еще Россия. А там завтра будет, кто знает. Ну, но все равно, мне кажется, что. Одно и то же. Одно и то же дерьмо. Вообще, вот все вот эти восточные славяне... Знаете, и что инзавеют? я вам скажу? Вы рассуждаете примерно как любой житель Москвы с имперским мышлением, всех под одну гребенку. Вот москвичи тоже считают, что все кавказцы одинаковые. И ссорят их, и ссорят, ссорят, и ссорят. Вы делаете точно так же. Плюс-минус, смотря какие. Большинство сейчас наоборот. Если брать женскую половину, не только так рады всем этим чуркам в Москве. Зачем вы употребляете такие слова? Я таких слов не употребляю. А мне, кстати, не кажется. Мне нравится слово чурка. Я не знаю. Для меня это, наоборот, имеет какой-то авторитет. Хоть это значение, конечно, понятно. А вы своим, вы своим э, языком владеете? Чешским. Ну, конечно, каким еще? Да. Да? Совершенство. Нет, ну просто, может быть, это не как сказать. По факту, может, спрашиваете, не в косвенном смысле. Ну. Своим языком владею, как видите. Я имею в виду чеченским, я об этом спрашиваю. Владимир. Вы все равно, Владимир. Вы все равно далеко от меня, любой другой язык я все равно не проверю. Ну, если не чеченский. Владимир. А как на вашем языке будет хлеб? Бепик и хоку. Два диалекта. Бепик и хоку. Ну да. А молоко? Шур. А свобода? Вот и все. Блин, такие прям сложные слова, не знаю, я все Свобода — сложное слово? Ну, а как будет свобода? Дюне — это мир. Паргат — это спокойствие, типа, легкость. А свободу я не знаю, как будет. Может, знаю, просто сейчас помнить не могу. Как будет свобода? Я же не чеченец. Ну, все равно, ну, давайте загуглим. почему-то... Ну, мне кажется, паргат — это подойдет свобода на чеченец. Ладно, девчушка. Сколько тебе лет? 21 ты замужем? Да, паргат, я знаю, так, это это же ми, так это же мир, кто сказала. Нет, а, паргат это спокойствие. Типа, вот как раз-таки Паргатхал. Типа Я хочу Паргатхал, типа, чтобы меня ничего не беспокоило. Типа, у меня все вот так вот было на широкую руку. И маршу есть, но Марша это как раз-таки вот здоровье. А, типа маршу мне ты... кажется, вот это слово ближе, но я не очень уверен. Не знаю. Вот, нет. А, вот самое популярное, вот типа маршу, это типа марш волхил. Типа, вот чтобы ты с добром пришел, типа здоровеньким, вот что такое, типа, мы встречаем, вот тебя здорово, вот что такое. Я не знаю, как именно привести это на русский, потому что все-таки на чешском это немножко другое значение имеет, но вот маршу это, это марш волхил, например, если. Ладно, не буду марш... спрашивать, как тебя зовут. Давай, кавказский шовинист, ты молодец. Хавашка. Как? Хава. Хава. Самая первая женщина на Земле, Ева Хава. Ты смотри, какая. Меня зовут Степан Андреевич Бондаренко. Степан Андреевич Бондаренко. Да. Бандера, понял. Да, примерно так. Примерно так. Очень. Привет, меня зовут Катя Нацистская, каждого дня молюсь о И это я бомбила Донбасс, а ты? Да я в бомбардувальную посадил. Очень хорошо. Сашко Белый, все дела. Не знаешь, что в Украине еще стоит монумент, или что именно, я не знаю, то ли этот, как там... Как... У, тебя с украинским языком не... У тебя с украинским языком неплохо. Да, мне кстати хвалят. Я много слов заучила. Там как, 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 как первое? Укр Укрзали... Все, я забыла. Я забыла я сказала, я... Ты, ты блогер какой-то. Да? Нет. Нет. Стоило бы попробовать. Только Да только мне все говорят, боюсь, что делать, что только, не я, я поможу, Только я, боюсь, с вставить. твоими мыслями не в Москве. Тебя обвинят в шовинизме, в нацизме и посадят в тюрьму шовинизме, да. тут, скорее всего, очень часто меня снимали. Я много так на стримы выпадала. Подноготную ты мою поднимут быстро. Ну, ты на стриме, но я тебе лицо закрыл. Ну все, спасибо. Ну так давайте аккуратно. Там же запомнили меня, наверное. Здесь нам только хорошие про меня пишут. Сейчас посмотрю. Ну да, про шовинизм пишут. Ну а что делать? Ну славяне, ну сами поймите вы да. реально аморальные не во что не верующие беспринципные люди бога побойтесь Да, я смотрю ты верующая страшно да нет я верующая да, я, вижу. я кстати практикующая максима максимум уж не покрыто есть грешок за душой но я ну грешок не же не ну то есть ты считаешь что кто-то да, если кто-то грешит то это недопустимо но тебе это самое можно да нет я же не так сказала я сказала ни во что не верующие аморальные почему я я, так или иначе, я считаю, вполне много вещей ну, а почему ты считаешь, что О, украинцы не соблюдают? Почему ты считаешь, что украинцы такие же, как русские? Почему тогда они воюют друг с другом? А? Еще раз. Почему они тогда воюют друг с другом, если они такие же? По менталитету такие же. Абсолютно. Мне кажется, я не знаю, в чем это. А ты ты, я си, ты, очень си, ты людей. сильно ошибаешься. Но это просто, как мне кажется, диаметрально противоположное и исторически сложилось так, что, вот, скажем, на украинских землях крепостное право было всего лет 70 не больше потом его отменили и здесь даже в советское время когда пришел совок на землю украины вот соседние со мной около 5000 восстаний за первый год было в крови утопили украину точно же, как и Чечню мне ментально мне просто... ментально ближе мне... чеченцы чем русские вот мне легче общаться с чеченцами. Эти люди знают как минимум два языка, свой и русский. Это как минимум. Как правило, те чеченцы, которых я знаю, это хорошо образованные э, люди, умные. А русские, как правило, которых я встречаю, ну это полные идиоты. Мне просто не нравится, что мне раз через раз встречаются украинцы, которые спокойно говорят на русском языке. Я не понимаю, почему они могут говорить на нем спокойно. Типа, я знаю, что Львов, они прям такие... Ну ты же, но, но ты же говоришь на русском языке тоже спокойно. Я говорю спокойно, потому что ну, это безвыходная ситуация. Мне нужно о нем говорить, потому что он хотя бы международный в моей стране. Я, типа, он международный. Я, я разговариваю мову своего народа, украинского. Вильно. Я могу с тобой общаться с украинской. Ты дещо понимать будешь, но совсем не все. Ну, большинство, в любом случае. Ну, некоторые слова ты можешь совсем не зрозуміти. Ну, я-то скажу так. Вот вислів, я тебе скажу. Мария Леонжне, сам пантеля пасе. Ой, я тебе зараз сказал? Я не знаю, мне кажется, это все-таки немножечко заимствованные какие-то слова, не исконно славянские. Mm -mm. Мария, это це... имя, вон оно но имя. Лен, оно и по-русски Лен. Жена, ну, просто так, ж, протараторили. Ж, ну, чего же протараторить? Может, трошки, ну, може ну, трошки что? повильнейше. Мария Леонжне, сам пан, теля пасе. Не тараторил? Ну, уже помягче, но все равно. Но в любом случае, мне нравятся украинцы, которые за то, чтобы не было русской литературы у них в стране, не было ничего на государственном уровне касательно русского языка. Вот сам, сама, сама такого украинца ты перед собой и бачишь. Ну, вот. Но, В основному мені встречаются ті, которые, а нахуя мені говорить на українському, а це є. Вот це это... совки. Це не українці. Ну, буває. Ну хто ж ту там... сперечається? Буває, буває. Бувають чеченці, які воюють за Росію, не дивлячись на те, що Коран... Бувають, їх заставили. Бувають. І українці бувають, те, що воюють за Росію. І такі ж бувають, а це ще, ще гірше. Для чеченця це гріх. А для українська це сором. Це гидотно проти свого народу воювати. Ну так, що всі, звісно, здраво. Українцям респект за їх таке плюс-мінус адекватне взаємодійство в якісь часи, коли була війна ще на русська. Ну зараз вони теж так предвзято відносяться. У нас, такое, ну, кадзер, в нас, ну, кадр, в нас так, понятно, воюють що? хлопці, підрозділи на ім'я Джахара Дудаєва і мама Шаміля. Да. Шейха Мансура, воюють за Україну, честь і мохвала. Ну Молодеж точно, мені кажется, не отличается. смотря какая. Большинство, опять-таки, така стереотипна, Обычная, славянская. Тобі 21 один рік. У мене син трошки трошки старший, він на собі в шпиталі тягає поранених хлопців. Так що не треба Ну, ладно, Я еще подумаю по поводу украинцев. Но когда русские меня что-то по поводу них спрашивают, я всегда... Мочи их, мочи, бери Сокиру я мачу сокирою мочі, даже гітлерка крас такі у тирменші типа до даліді он українцям виключення включення тому що нічого для чаюсь тому що тоже це теж свої посудачі нациста такі. Ладно, все дівчинка. Давай я тебе обійняв. Ти молодець. Я не в усьому з тобою згоден. Я можу з тобою посперечатися, але я дуже не хочу, щоб в тебе були за мене проблеми. Обличчя тобі закрив. Якщо ти не проти, я нашу розмову викладу, але без твого обличчя чи не треба? И адресу твою твоего выдержу. И адрес у твоей вырази. Да мне, честно говоря, без разницы. Если там хватит, то мне можна... здається, что твоим землякам, которые думают так как ты, це будет цікаво. А таких багато. А, нет, наоборот, нет. Они меня ругать будут за то, что здесь сижу. А то твого обличчя не будут видно. Да, все равно они потом будут ментально меня проклинать. Тогда уж, наверное, не надо. Тогда можно вырезать, где я говорю, что я чеченка, остальное пусть будет. Ладно, добре, давай, домовалась. Ну, как хотите, в Главное, чтобы вам это все на руку было, и чтобы чеченцы восстали и отсоединились. Ради этого старайтесь, тогда можно. Так, вон, я же скажу, что вам это на руках нас это будут. И сделают королевы свои. Ну, ну, все, ты, да ладно. Все, хорошо. Спасибо, до свидания. Давай, все. Тихой ночи. Молодец. Трошки шовинистично але думаю, в верном напрямку, девчина, в верном, дуже в верном. Мне она понравилась. Ну, я имею на увазе, как співрозмовниця.